Активно обговорюють користувачі відео, де терорист розмовляє із маленьким хлопчиком. Наївна дитина говорить про те, що їй вклали в голову бойовики. Здравствуйте, молодий чоловік. Здравствуйте, молодий чоловік. Как вас зовут? Саша. Саша. Ну, скажи, Саша, у тебя нашивки на воросі. Да. хочеш стати ополченцем? Да. М -м, молодець какой. Ну, как ти вообще относишся к ополчення, Розкажи. Что ти думаєш о нас? Хорошо относишься. Да. Угу. Ну, а что ты думаешь о тех, с кем мы воюем? Думаю, что они плохие. Плохие? Да. Да. То есть укропы плохие. Да. Угу. И как ты считаешь, что мы должны с ними сделать? Убить. Це відео зібрало майже 400 коментарів. Ніколас, зокрема, пише: «Тепер можна сміло говорити, що ДНР переплюнули Гістапа. Едуард Гірко теж зазначив, терористи руйнують дитячу психіку. Яка психічно здорова людина може таке підтримувати. Речник АТО Леонід Матюхин за мотивами сегодняшней бійки у, у Верховной Раді написал на свою страницу у Фейсбук. «А думаю я так. Всех, без исключения депутатов, в одно подразделение на передовую. На два месяца. На блокпосты к Луганскому, Мироновскому, к Мариуполю, Станице Луганской с обеспечением армейским, в обмундировании армейском, с оружием армейским. Другого способа очиститься и проверить, кто есть кто, не вижу. Ольга Кузерман пропонує инший вариант. Нет, в одно подразделение их нельзя. они там все сдадут. Надо в разные, по одному. Пусть их там возьмут на перевоспитание. Один из наших один Денис Макеев пише, их всех в кучу собрать и создать батальон Рада. Звучит, правда?